Вот это и есть то, что называют любовью. Так это зовется, так пишется. Это и есть. Вы руки тяжелые закинете к изголовью. Ночь не ответит. Дождь забарабанит об жесть. Будут зимы и вьюги, и росы на травах. И звезды и радости будут, разрывы придут. И только не будет ни виноватых, ни правых, ни знающих, ни умудренных, ни лечащих тут. Никогда никого не расспрашивайте об этом. Ни друга, ни ветер, ни самую умную ночь. Ликуйте или страдайте одни. И не верьте поэтам. Поэты и сами себе-то не могут помочь. Берите всю радость себе. Не отдавайте ей муку. Это только вдвоем открывают. Уж если любовь. Воспоминания о любви не годятся в науку. Все не так, все по-новому, снова и снова, вновь. Нельзя объяснить, что это, со мной или с вами. Один среди поля под ливнем, и ходит гроза. Об этом никак невозможно чужими словами. Слова не приходят. Молчите. Глазами в глаза. Молчите, чтобы ресницы задели ресницы. Чтобы сердце услышало сердце другого в громах. Любите друг друга. Не думайте, явь это все или снится. Любите друг друга, не бойтесь, не ройтесь в томах. Ни адреса нет, ни параграфа нету, ни ГОСТа. Будет она неотступна, мучительна, как и со мной. Не пишется это, не слышится. Дышится просто. Так и поэзия. Дышится жизнью самой.